Всем привет! Пару дней назад я показывал вам ролик об циклоне, который я купил недавно. Подключил к нему бытовой пылесос. Вот пытался с ним работать. Ну, он как бы работает, но все равно не то. Поэтому пришлось покупать еще и пылесос. Вот. Сел я в интернете, поискал. Вот, и нашел как бы вот такой бэушный. Это Intertool, по-моему, DT1030. Вот. Созвонился с продавцом, поговорил с ним, договорились о цене, она меня устроила. Единственная проблема была в том, что продавец живет в Киеве, и он как бы не хотел высылать по почте, а только было условие при встрече отдать его. Не знаю, какая причина, то ли времени не было, то ли еще что-нибудь у него. Поэтому пришлось мне звонить моему товарищу. Все вы его хорошо знаете, это Дмитрий Довженко, канал Wooden Studio. Вот, попросить его, человек согласился, выделил мне свое время, съездил к этому продавцу. Еще оказалось, что продавец живет не так близко, как он это рассказывал. Но в итоге Дима забрал пылесос и отправил мне, за что ему большое спасибо. Вот. И вот он сейчас, вот видите, перед вами. Заявленная мощность его 1400 Вт. Вот сейчас я буду подключать к циклону и буду испытывать его. Пробовал в холостую, все работает, все отлично. Вот. Потом, еще хочу сказать, что есть вот на самом пылесосе есть розетка. Который можно подключать инструмент, и клавиша включения питания, там две позиции, одна напрямую, а вторая как бы синхронная с электроинструментом. То есть я могу подключить электроинструмент, и при включении инструмента включается автоматический пылесос. Вот. Ну, сейчас попробуем протестировать. Вот у меня лежит куча опилок. Сейчас я все подключу и попробую ее все собрать. Вот как видите, баки порожние, пустые. Сейчас подключаю и начинаем собирать опилки. Сейчас откроем и посмотрим. Вот у нас бак пылесоса, если видно, там буквально капелька мелкой пыли. Сейчас посмотрим, как он. Вот вся пыль и вся стружка у нас здесь. Так что все работает, всему я доволен. Конечно, чувствуется, что мощности в пылесосе этом намного больше, чем в бытовом. Ну, надеюсь, еще он мне послужит не один год. Ну, на этом буду заканчивать. Еще раз хочу поблагодарить Диму Довженко. Вот. Ну, вам всем всего хорошего. До новых встреч.